Пятый день отпуска. Крутил в голове. Что-то хочется. В итоге захотел я карасей. Пошел до соседа и наловил карасиков. Он на озере работает. Соленушечки. Перчика красненького. А пока разожгем костер. Не хочу я на газу готовить. Хочется дымка. Сковородень на кирпичень. И хай нагревается. Жарим до золотистой корочки. Ну разве не лепота? За такую рыбку можно и дерябнуть. Какие эротичные карасики.